Привет, я Саша Капуста, это канал Твой шрифтовый фетиш, серия видео по созданию вариативного шрифта FontLab. В этом уроке мы соберем с вами латинские символы I и J, используя автолейеры. Теперь, чтобы нам склеить эти раздельные глифы, вот эти три разных глифа, и создать из них букву I и букву J, нам нужно расставить якоря. Для этого мы перейдем в букву I без точки и создадим новый якорь. Через пункт глиф добавить якорь. Нажимаю, он у меня добавляется строго посередине, но если вдруг я здесь что-то изменю, то он у меня останется на том же самом месте, не очень удобно. Или, например, я его могу вот так вот случайно сдвинуть, поэтому, чтобы этого не произошло, в будущем я могу привязать выражение, которое будет центровать его ровно посередине. Мы с вами, возможно, это уже делали. Поэтому в верхнем меню, если вдруг у вас его нету, выбираете View Control Bar с Property Bar, выделяем нужный нам глиф, можем еще открыть панель с якорями и немножко ее расширить. Вот так. Здесь тоже можно это прописывать. В общем, выбираю этот якорь и вот здесь в первой ячейке, которая отвечает за горизонтальное размещение, прописываю выражение центр. И как мы видим, он у нас разместился ровно посередине. При этом, если я, допустим, его выберу и вот немножко так продвину, он мне все равно отбрасывается на середину. А если я, например, расширю этот глиф вот так, он у меня все равно станет по центру. То есть это безумно удобно. Делаем то же самое в других глифах. Но здесь мы с вами помним, или если не помним, просто еще раз говорю, что при добавлении якоря в букву основу мы называем ее, допустим, топ, ботом и так далее. Просто такие зафиксированные названия. В данном случае это топ. Но если мы то же самое сделаем в самом диакритическом элементе, который добавляется в другую букву, мы добавим якорь, он будет называться немножко по-другому. Я выбираю глиф, добавить якорь, и он у нас добавился тоже с надписью топ, но с нижним подчеркиванием в названии. Вот его здесь видно. И это ключевой момент, потому что когда FontLab будет собирать из двух разных компонентов третью букву, он просто совместит топ с подчеркиванием вместе, и получится у нас рабочий такой полноценный глиф. Поэтому я беру его, опускаю до высоты строчных символов, потому что желательно, чтобы якоря были ровно на одном положении. Это не обязательно, но желательно. В общем, нижнее подчеркивание топ меня устраивает. Теперь что я могу сделать? Здесь я тоже выставляю значение центр, потому что оно может просто находиться не там, где и нужно. Я, допустим, здесь изменю метрики, и оно будет как-то криво. В общем, я здесь выбираю центр. И, в принципе, все. Оно у меня отцентрировано, все окей. Теперь вот такую штуку можно повернуть. Если я выделю вот этот глиф, поставлю его сюда, то, в принципе, ничего особо не изменилось. Но мы видим, что здесь, если я нажму на вот это, я сейчас вот это лишнее уберу, чтобы оно просто не мешалось с ним. Теперь, когда я нажму на вот этот значок якоря топ, я увижу вот здесь проекцию нашей точки. Если у меня много глифов, мы увидим в этом облаке, которое здесь, и другие диакритические знаки. Если вам это мешает, это можно отключить. View, Anchors и Elements, и вот этот пункт мы с вами выбираем, у нас вот это облако пропадает. Но я его оставляю, потому что мне оно полезно. В общем, я вижу проекцию вот этой буквы, но если я нажимаю пробел, я ничего не вижу. То есть, как бы, вроде как бы она здесь проекция есть, но я бы хотел посмотреть, как это выглядит. И сделать можно вот что. Если при условии, что у нас вот здесь есть нижнее подчеркивание топ, а вот здесь есть якорь топ, мы можем их временно вместе совместить. Для этого нам нужно нажать на вот эту кнопку, и она у нас переместится ровно в то место, где у нас находится якорь. И мы можем в панели превью и в панели самого окна FontLab, если даже нажму пробел, мы можем увидеть, как она будет выглядеть на поверхности, точнее над вот этой вот Dotless I. Таким образом мы можем ее добавить сюда и уже там задавать и пропорции, и какие-то вот размерчики. В общем, штука удобная. Если вдруг обнаружили, что у вас скачет таким непонятным образом ваша диакритика, то это, скорее всего, потому что у вас здесь включена соответствующая настройка. В общем, если мы сделаем то же самое с буквой J, мы помним, что она у нас должна туда стать. Если я нажму сейчас вот сюда эту кнопку, то ничего не произойдет. Почему? Потому что здесь у нас нет якоря. Поэтому я беру его, копирую и вставляю вот сюда.
и она у нас сместилась. Мы смотрим, что она сместилась, но сместилась она у нас не туда, куда нужно. И это странно. Казалось бы, здесь она у нас посередине, а здесь она у нас не посередине. Здесь даже выражение есть, которое говорит нам, что этот якорь должен стоять посередине. И тут есть принципиальное отличие от тех выражений, которые мы используем здесь. Потому что есть выражение центр, а есть выражение ширина глифа, поделенная пополам, которые результат дают один и тот же. Допустим, я вот сейчас возьму и скопирую этот якорь просто для разнообразия. Он ни на что не влияет, потому что у него другое название, он не будет с этим совмещаться. И здесь напишу другое выражение под названием ширина, поделенная на 2. И мы видим, что в целом ведут они себя одинаково абсолютно. И тот якорь держит посередине. Но если я теперь возьму и сделаю тот же самый трюк здесь, скопирую этот якорь, и пропишу вот здесь выражение вот такое. Мы увидим, что теперь у нас якорь стал не посередине, точнее не с краю, а посередине нашего контура. Почему? Потому что здесь есть принципиальное отличие в рассчитывании этого размера. Когда мы говорим про центр, то он у нас отсылается к размеру самого глифа. То есть, грубо говоря, он делает среднее положение точки, исходя из левой и правой части нашего контура, нашей буквы, которую мы нарисовали. То есть, грубо говоря, если я что-то вот здесь сдвинул, он просто посмотрел положение самой крайней левой и самой крайней правой точки нашего контура, либо соседних контуров, и поставил ровно посередине. Именно по этой же причине вот здесь центр ведет себя вот так неадекватно. Почему? Потому что он берет вот эту самую крайнюю правую точку и вот эту самую крайнюю левую точку и ставит ровно посередине между вот этими двумя положениями. То есть если я вот, допустим, как-то вот это дело сдвину, то он его сместит сюда. Почему? Потому что, опять же, расстояние между этим и этим – это ровно середина выражения центра. А этот при этом остался ровно посередине от левого до правого полуопроша. То есть выражение ширины берет за основу вот этот параметр. То есть расстояние от этой точки до этой точки равняется у нас 286, и при этом этот якорь находится ровно посередине, 143 справа и 143 слева, с выражением ширина, поделенная пополам. То есть вот это значение. А центр у нас находится 96 до левого полуопроша и 190 до правого, но это все не имеет никакого значения, потому что он у нас отсылается к вот этой и к вот этой точке. Поэтому, когда мы рисуем определенные глифы, нам нужно учитывать, что именно мы делаем. Поэтому иногда удобно использовать выражение центр, иногда удобно использовать выражение вид, поделенный пополам. То есть здесь я беру, копирую, заменяю, ставлю, и теперь все у нас как надо. Вот этот якорь мы удаляем, он нам не нужен. И этот якорь мы тоже удаляем. Получается, у нас и там якорь находится там, где нужно, но при этом выражения сами у нас с вами разные. Здесь у нас тоже мы можем выставить разные значения в самом, вот если я его кликну, мы видим, что якорь наш находится в одном и том же месте, но мы видим, что у них разные названия, потому что я работаю в этот момент сейчас над разными глифами. Поэтому иногда полезно отключать эту функцию, чтобы не путаться. И здесь мы уже смотрим. Допустим, этот центр, если, например, вот здесь поставлю 10, он, как видите, все равно находится посередине, потому что он отсчитывает от этой точки до этой точки ровно середину. А если я здесь поставлю выражение середина пополам, то ситуация изменится. Он теперь у меня вот под углом находится. Но если я здесь снова поставлю 51, то мы увидим, что вот так это все дело выглядит ровно посередине. Все у нас в дальнейшем работает как надо. После того, как мы с вами настроили все якоря в текущем слое, нам не нужно делать то же самое в других слоях. Копируя якоря, прописывать, мы можем просто выделить нужный якорь и нажать Ctrl-Y, либо нажать на вот эту кнопку. И все настройки и положение нашего глифа с учетом выражения ширины скопируются на все слои. Поэтому заходим сюда, здесь мы ничего не видим, возвращаемся в Light, кликаю вот сюда, проверяю, все скопировалось ровно в то же самое место. Захожу сюда, Ctrl-Y или Ctrl-Y, и оно скопировалось куда нужно. Теперь мы это дело можем собирать. Здесь мы видим соответствующие облака, только здесь почему-то их нет.
Вот они появились. Все. Все, в принципе, у нас готово для того, чтобы мы его могли собрать. Итак, мы с вами нарисовали все недостающие элементы, и теперь нам нужно собрать из них буквы. Для этого мы выбираем сортировку Latin Pro и находим букву I и букву J. Выбираем их, жму Enter, они у меня создаются, но, как видите, они у меня создались пустые, поэтому заново их выбираю, жму Enter, они у меня открываются вот здесь. Теперь мне нужно добавить сюда глифы. Но чтобы не делать это через пункт компонент, что-то где-то там двигать, править и так далее, я просто нарисую их, точнее создам их с помощью рецепта. Для этого у меня есть соответствующее поле в панели Layers and Master. Здесь мы можем прописать вот что. Я пишу здесь название первого компонента и второго компонента. Пишу dotless. И здесь мне нужно написать, какая именно версия буквы dotless, I или J. Так как я создаю букву I, я пишу здесь букву I. Жму Enter, ничего не происходит, но у меня подсветилась вот эта иконочка, и теперь я могу нажать на нее, и у меня здесь появится буква без точки, но именно палочка из буквы dotless I, поэтому я могу это временно пока отключить. Нажимаю плюс и пишу dot акцент. Это название той точки, которую мы с вами рисовали отдельно. Вот здесь. Если вдруг вы не знаете, как она пишется, вы можете просто скопировать отсюда и вставить вот сюда. Вот я ее вставил. И теперь я жму снова на создание автолейера, и он у меня поставил все туда, куда нужно. Но так как мне это нужно сделать на всех мастерах, потому что я же везде сделал эти компоненты, я могу либо скопировать вот это все и снова включить, либо могу просто выключить и, зажав Alt, нажать на эту же иконку. И здесь у меня в подсказке говорится, что она добавится во все мастера. Жму зажатым альтом на эту иконку, и мы видим, что у меня автоматически все создалось во всех мастерах, и теперь у меня работает вариативность, как видите, все работает. Теперь мне нужно сделать то же самое здесь, но мне уже не нужно это все писать, я просто возвращаюсь сюда, копирую вот этот рецепт, вставляю его сюда, прописываю, только я меняю вот здесь букву I на букву J. Точно так же зажимаю Alt и кликаю на иконку. У меня автоматически все добавляется, и теперь у меня работают все символы, и при этом у меня автоматически подтянулись все метрики. Но я такому не очень доверяю, поэтому на всякий случай я вот здесь пропишу метрики, выражения метрик, которые ссылаются на оригинальные буквы, поэтому копирую название dotless.j, вставляю его сюда и копирую на остальные мастера. Это на случай, если вдруг я отключу в будущем вот эту иконку автолейера, и тогда у меня уже метрики не будут привязаны. И вот эта штука мне очень сильно поможет. Возвращаюсь сюда, здесь пишу dotless I, копирую, вставляю, копирую на все остальные мастера. Теперь у меня все скопировалось как надо, все работает и все хорошо. И при этом очень интересный момент. Мы знаем, что у нас вот есть буква L, и у нее 42 это ширина правого и левого полуопроша. И здесь у меня тоже оно имеет такие же значения. Но при этом, если мы посмотрим на точку, мы увидим, что здесь значение 27. Почему? Потому что при создании вот этих компонентов все диакритические знаки не влияют на наши метрики. То есть мы видим вот это метрики, которые отсылают нас к оригинальной букве L, то есть метрики при расчете этой буквы считаются только с основного компонента главного, а вот эти уже не влияют. То есть я могу его сместить куда угодно, он все равно не будет влиять на наши метрики, и это тоже мы где-то с вами в будущем там еще разберем. Но просто занимательный факт, что даже если бы у меня была супер большая широкая точка над буквой J dotless, она бы все равно не влияла на ширину наших метрик. Поэтому просто имейте в виду, что это автоматически учитывается при создании автолейера. Если вдруг, допустим, я отключу вот здесь автолейер и сделаю его обычным компонентом, который я могу уже вот так как угодно двигать, то он мне тоже влиять не будет. Почему? Потому что он все равно в себе имеет эти значения. А имеется в виду параметр точки, которая не влияет на метрики. Почему? Потому что здесь у меня стоит соответствующий переключатель. Если я его отключу, то теперь у меня метрики учитываются с учетом и этого компонента, и этого компонента. Но если я снова включу автолейер, у меня все как надо встанет, потому что по умолчанию автолейер
все диакритические вот эти элементы помечает как не влияющие на полуопроши. После того, как я вернулся на список наших глифов, я вижу, что у нас ячейки пометились вот такими иконками автолейеров. Это говорит нам о том, что они собраны из других глифов. Как вы понимаете, использование таких способов создания букв позволяет нам сделать расширенную латиницу очень-очень даже легко и быстро. Я добавил обратно в глиф несколько диакритических знаков с размеченными якорями, разумеется, и теперь я могу найти здесь, например, букву J circumflex, которая основана на букве J totalis и циркумфлекса вот такого. И вот он у меня здесь, я могу сделать просто двойной клик, и она у меня автоматически создается. Подтягиваются стандартные значения метрик цифровые. Вот здесь у меня все компонентами собралось, все красиво и классно, но если вдруг я что-то изменю, оно у меня съедет, потому что якоря, они не всегда нормально срабатывают. Поэтому в идеале это превратить в полноценный рецепт, поэтому на всякий случай я вот здесь могу нажать вот эту иконку автолейера, тем более, что FontLab автоматически у меня прописал этот рецепт, потому что он уже прописан в саму программу. И моя задача просто зажать Alt, кликнуть сюда, и все. Теперь у меня все значения метрик, все значения внешнего вида, они все подтянулись. Я могу, конечно, вот здесь прописать их, повторно ссылаясь на букву J, потому что вот этот циркумфлекс, он не влияет на метрики, но это уже отдельная история. В общем, я могу по такому же принципу создать и другие буквы, могу просто вообще в принципе создавать все что угодно. Например, вот эта буква А из тильда, если я делаю двойной клик, она у меня автоматически создается, потому что у меня вот здесь есть тильда с размеченным якорем, и есть I без точки, и в общем все у меня собирается, безумная штука, кликаю с альтом, создаю автолейер, и в общем за там буквально пару секунд я могу создать большую часть расширенной латиницы. Поэтому, когда вы рисуете букву J, даже если вы не планируете изначально делать расширенную латиницу, не, скажем так, не упускайте такую возможность собрать это все из компонентов, потому что, возможно, в будущем вам это очень сильно пригодится, потому что делается не очень сложно, а вот огромное количество вот таких букв C с циркумфлексом там и так далее вы можете потом сделать буквально двойным кликом, и ваш шрифт превратится из двухязыкового шрифта в шрифт, который поддерживает там 100-200 языков. В общем, эта штука удобная, поэтому не брезгуем такими возможностями. Если по ходу этого урока у вас возникли вопросы, то задавайте их в комментариях на русском или английском языках. Этот курс залит сразу на несколько видеоплатформ, а значит я могу их не увидеть. Поэтому подписывайтесь на канал в Телеграме и задавайте вопросы в чате «Делаем буквы». Все дополнительные материалы будут выложены на сайте «Твой шрифтовый фетиш». Там же вы сможете найти шрифты Rayер и Zasker, которые я упоминал в курсе. А еще делайте скриншоты вашего шрифта, хвастайтесь в соцсетях и отмечайте «Твой шрифтовой фетиш» в публикациях с этим хэштегом. Мне и вашим шрифтовым коллегам будет интересно посмотреть на ваши успехи в ходе этого курса. Если видео оказалось для вас полезным, подписывайтесь на канал, ставьте лайк и увидимся в следующих уроках.